Ваш изобретательский подход мне не приемлем. Запатентуем, продадим итальянцам, деньги поделим. Нормально. В принципе, если вы захотите, можете ресивер повесить хоть на стену. Зачем мне вот это движение за целый день накачаю какую-то там мышцу? Мне не нужно. Второй самый простой станок из всех обозреваемых сегодня. Но тоже такие фишки, которые, они достойны внимания. И приветствую вас очередной раз сегодня. Здесь у нас представлена модель SX228 Pro LNR. SX, потому что под столом у нее 4 цилиндра. 228 это означает то, что станок профессионального класса. Что это, о чем это говорит? О том говорит, что стол пониже, чем у 226 серии. Второе, это корпус рейсинг, как мы его называем, то есть более широкий и вынесенная отдельно из педального общего узла отдельно педаль отжима, для того, чтобы не изображать балерину, не стоять на шпагате. Кроме того, если это станок профессионального класса, я повторяюсь, он усиленный корпус имеет, не только широкий, но и... Посмотрите сюда, встаньте здесь и смотрите сюда, коллеги. У него колонна, она не прямоугольная, она имеет трапециевидную форму. Это для жесткости. Сюда смотрим, коллеги, вот сюда, вот здесь. Это важно. Здесь вот такая вот косынка, площадка, она вся проварена. Смотрим сюда, коллеги. Здесь кронштейн, крепление колонны, он приварен не на болтах. Это все сделано для того, чтобы обеспечить достаточную жесткость, минимальные прогибы при работе с жесткими колесами. Обратите внимание вот сюда, коллеги. Здесь у нас такая объемная косынка, которая тоже проварена, то есть она дополнительную жесткость придает. Это отличительные особенности профессионального класса станков. Да, понятно, что схема откидывания колонны, она традиционная, занимает дополнительно полметра в мастерской, неприменимо в мобильном шиномонтаже, потому что просто крадет очень много места. Кроме того, станки 228 серии, профессиональность уже, отличает система отжима с буквами Power Out System, да, запатентованная система. Об этом я уже говорил, с какой силой придавливается лопата отжимная к шине, с такой же она силой имеет обратный ход, да? То есть исключается эффект застревания отжимной лопаты между шиной и диском. Понятно, что в этих станках уже, как и во всех остальных такого нормального класса, кронштейн для ведра со смазкой регулируемый, то есть под любой размер ведра. Возвращаясь к системе Power Out, скажу также дополнительно, что есть такой резьбовой ограничитель глубины вдавливания лопатки, да, для того, чтобы не совершать лишнюю работу раз, и для того, чтобы застраховаться от повреждения, в том числе и датчиков давления, два. Прижим одинаковый, поддерживающий ролик со страховкой, да, от повреждения одинаковый, но третий инструмент он другой. Это не тарелка, как мы видели на той модели, это ролик прижимной. Не отжимной, а именно прижимной для того, чтобы облегчить работу с монтажом верхнего борта шины. Смотрите еще, коллеги. Здесь, если приглядеться, установлена автоматическая монтажная головка, которая позволяет нам работать без монтировки. Вот таким образом. А если мы захотим, даже с монтировкой, обратите внимание сюда. Простым движением руки я делаю поворот, потом потащу эту муфту вверх, и палец уберется. Смотрите. Все, я его убрал. Он мне здесь не нужен. Вот. И если я старовер и привык работать с простыми колесами с монтажкой, я могу это сделать. Заправил вот это вот, как мы ее называли, Родион? Большая шишка. Большая шишка, вот здесь вот это вот, в простонародье прилив, он выполнен именно для того, чтобы работать через него обычной монтажкой. Хотите так, делайте так. Кроме того, коллеги, вот сюда посмотрите обязательно. Вот здесь вот мы видим шестигранный шток, но мы не видим на нем чего? Мы не видим на нем пружины. Привычная пружина мы не видим. Да. Эта тема интересная. Мы называем это, нас так учили итальянцы, мы называем это роботизированная монтажная головка. А вот так вот я нажал, и она сама убежала вверх.
А вот так вот я наполовину нажал, и она подается вниз. А чтобы ее конкретно зафиксировать, мы просто до конца вдавливаем эту кнопку. Давайте еще раз. Убежала вверх, когда она нам не нужна. Когда нужна, мы ее зовем и фиксируем. Вот так. Это самый простой станок из всех обозреваемых сегодня. Но тоже такие фишки, которые, ну, они достойны внимания. Почему сделано? Зачем это придумано? Объясню очень просто. Это станок, как я уже 30 раз сказал, профессиональной серии. Не начальный уровень. Стол пониже, шток подлиннее, расстояние между столом и головкой побольше. Для того, чтобы обслуживать что? Более широкие колеса. Шток побольше. Вот у меня рост 1,80 м, я не дотягиваюсь до верха. Видно? Я просто физически не могу, как у привычных станков, взять, дотянуться и нажать, чтобы спозиционировать головку. Понимаете, о чем я? Поэтому здесь робот. Здесь робот, вот, опа, он мне ее подвел, все, я с ней работаю. Да и в принципе, зачем мне вот это движение, за целый день накачаю какую-то там мышцу, мне не нужно, да еще и с одной стороны. Правильно? Это вопрос, это все верно. Но у меня там немножко по-другому сделано, у меня ручка дополнительная. Поэтому особенных трудностей не вызывает. Но вот это, когда ты не тянешься и не обращаешь внимания, и не думаешь об этом, ну, облегчает задачу. Вот он вернется в Новосибирск, покажет нам эту ручку, как она сделана, мы обязательно запатентуем это решение и продадим итальянцам. Это промышленный шпионаж уже называется. Ну как? Она Ваш заворачивательский подход мне не приемлем. Запатентуем, продадим итальянцам, деньги поделим. Нормально. Она же сейчас у тебя в расслабленном состоянии. Да. Ты можешь ее, то есть, и в зафиксированном состоянии туда Обязательно, а иначе никак. или в расслабленном состоянии можешь опрокидывать, и никаких последствий не будет. Я не объясню, почему спрашиваю. То есть у меня, которые стоят старые станки с автоматической этой системой колонны, если я в расслабленном состоянии их опрокидываю назад, то там происходит большой барабан. Здесь никаких таких неприятностей нет. Все правильно, потому что я имею некоторый опыт, ну такой минимальный, поэтому я в расслабленном состоянии этот барабан исключил. Чтобы вот этого барабана не было, просто, отодвинь. И уже откидывает. Мне, допустим, это не помогает. В моем случае, у меня станки все-таки, которые по такой схеме работают, они старинные. Там, наверное, не продумано было в тот момент. Не было такой необходимости. Здесь это все-таки молодцы, что сделали. Но мы не выдаем это за фишку, потому что это уже много лет. Потому что это фишка. Про опции. На этом станке к стандартной комплектации добавлены две опции. Я хочу начать со взрывной накачки. Да, она здесь, вот это вот современная, вот это вот эффективная, с ручным раструбом, понятно, поэтому уже 100 раз говорили. Да, защита от дурака, вот так не стреляет, а если дотронуться, сейчас стреляет, и стреляет неплохо. Эффективность даже оценили профессионалы. Для станков серии 228, где колонна не является ресивером, у этой системы, у этого допа, у взрывной накачки, ресивер свой, в комплекте с ней устанавливается на заднюю часть корпуса станины, на заднюю часть корпуса станка. Вторая опция, это вот нужно вот отсюда подойти, это роликовая площадка. Я не утверждаю, но, как говорят профессионалы, я только доверяю, сейчас очень востребованы. Очень востребовано. Вот. Потому что колеса, они, так скажем, стремятся вот к таким размерам и больше. Масса у них приличная. Для того, чтобы себе облегчить труд, если кто-то себя уважает, вот эта опция, она очень полезная. Для чего она нужна, мы сейчас прямо продемонстрируем. Внимание, работают не профессионалы, не повторять. Опасно. Опасно для жизни. Да, я забыл сказать про отжима. Лопатка регулируется в двух плоскостях. Вы видите? Ага. У дешевого Китая она регулируется только вот так. И как мы будем отжимать? Вот так, что ли? Нет. Здесь мы подрегулируем угол. Поставим, какой нам нравится. Опа. Что было? И пока лопатка бежит обратно, я, по идее, если бы я был профессионалом или имел какой-то опыт, я бы успел провернуть. Опа, успел. Отлично. Ну, в принципе, этого достаточно, это колесо достаточно пострадало. Смотрите, коллеги, здесь есть еще одна фишка, про которую я опять же забыл рассказать.
Мы разводим кулачки. Диск у нас 20, насколько я помню, посадочный диаметр. Здесь есть такой треугольничек, который, если совместить с 20-очкой на ответной части, можно в таком положении, отпустив педальку, оставить. Здесь у нас нет подъемника колеса, поэтому будем рвать спину. Вот для чего нужна эта функция, да, расставить кулачки на месте. Имея здесь такие полочки, взял тряпочку специальную, это не опция, это можно изготовить самостоятельно, и воспользовался третьей рукой. И сейчас я придавлю к низу. Смотрите, что будет там происходить. На кулачки, вот, внимание. Продавилось? Очень даже. А теперь смотрите, внимание. Хопа. Нажимаю педальку вот эту. Задвину до конца. И у меня все на месте. Дальше, ну, понятно. Мы приглашаем монтажную головку к нам. Точнее, это у нас даже монтажное устройство автоматическое. Можем использовать роличек для того, чтобы прижать, с двумя скоростями поработать и помазать. Можно все даже поджать. И для того, чтобы у нас образовался здесь зазор, и мы могли спозиционировать монтажную головку. Теперь к тому вопросу, ударит, не ударит. Ударит, не ударит. Ударит, не ударит. Так просто нужно, наверное, себя контролировать, как-то себя сдерживать. Да? Тогда ничего не произойдет. Это скучно, это вяло. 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 Надо повторить и сделать это динамично. Можно ли сразу примерно прикинуть по диаметру? Пойдет? Пойдет. А вот здесь вот у нас, вот сюда, посмотрите, такая довольно длинная, видите, вот эта защита, она не просто такая какая-то коротенькая, она длинная, поэтому можно головку ронять на диск, не опасаясь, не сильно опасаясь его повредить. Дальше все очень просто. Ну, мы уже делаем так, как нас учили, да. Считаем, что у нас колесо не разберется так, хотя мы знаем, что оно разберется. Мы думаем, что мы имеем дело со сложным колесом. С противоположной стороны от головки мы борт придавливаем. Соответственно, там поднимаем. Вращаем, ничего не получается. Ничего не происходит, борт не запрыгивает, поэтому вот такая вот штука, дрюка, она должна быть где-то под рукой. Мы просто придержим. Ну, можно это делать и кисточкой, можно палец туда вставить, но я бы не советовал, все-таки может быть больно. Все, вы хватит. На 10 что на монтажнике хватит своими руками. 10 пальцев. Ножка. Если колесо будет не замученное, не такой простой ранцет, то мы можем здесь приподнять и третью руку тоже применить. Можем мы так сделать? Мы можем такое себе позволить, ну, чтобы совсем расслабленно быть, да? Или под конец смены. Можем. Вот такие дела. Так, идем. Шестярные дела. Да, хочу тут показывал, как она убегает, как она прибегает, сохраняя тот же зазор и имея эту зазорскую конструкцию. Убрали фактичку, сделали все, что хотели. Что-то почистили, что-то смазали. Естественно. Приглашаем, камон. Зазоры сохранены. Все дома. Поэтому мы помазали, осмотрели, проверили. Оба. Проверили направление. Ну это, бери. Проверили направление и монтируем.
Ну, заранее, естественно, и сейчас, как я, да? Все, в последний момент. Выставляем плоскость. Одну. Так или это пониже делается? Я ниже делаю, но это не значит, что я правильно делаю или неправильно. Я делаю, как я вижу, как мне удобно. И зависит все равно все от разности шины. На то, что она регулируется, блин, это классно. И если хочу, вот здесь вот еще, посмотрите сюда. Если хочу, то здесь еще подзаправлю туда. Зависит от конфигурации, от шины, да. Тут аж не запрыгнуло. Ну и хруста мы не услышали, поэтому будем считать, что справились с задачей, мы молодцы. Пятерка. 5 баллов. Мало чего. Если мне нужно, могут в эту щель разобраться. Я думаю, стоит туда немножко инвестировать. Я дойду. Смотрите за календарем. Он сейчас опять полетит. Опа, ничего не происходит, пока мы не нажмем на клапан безопасности. Этого вполне достаточно. То есть, если были условия, которые требовались для взрывной накачки, сейчас бы все это сработало. Ну, соответственно, мы должны были бы еще сначала вот это сделать, нажать на педаль, которая здесь стационарная сбоку. Я думаю, это будет самая популярная установка. Поэтому стоит обратить внимание на эту модель.